Ранен. Ранен? Это хорошо, бля. Нога? Плечо. Плечо? Вставай, идти можешь. Это, отобрал, нож отобрал. На ту сторону. Вольник, вольник. С монолитом здесь сейчас сцепился. И гранатой ебанул. Меня ранили. Хотели в плен взять. Пойдем посмотрим. Монолит, знаешь таких? Встретил сейчас случайно, напали без разговоров. Посмотри, может получится помочь. Фу. Ну слушай, могу тебе, конечно, прям зашить вряд ли за штопку. У меня рука тяжелая. Но могу попить и дать какую-нибудь настойку, может полегчает. Давай, давай, я Может потом быть, скажу медику. Кровь свернется. Фу. Грибочки, что ли? Нет, это знаешь на чем что сделал? Вот такие вот цветочки. Горькая. О. Ну, О. зато должно полегче стать. Цветочки такие, вот они бело-красненькие. Угу. Пахнут сладенько, но настолько горько, конечно, получается, О. но от кровотечения помогает. Так может ее на рану надо было полить, а не внутрь? Нет, как раз у тебя кровь начинает Ой. сворачиваться быстро. Ну да, что-то меня аж повеселело. Ой, благодарю, хозяйка. Посижу минуту и пойду к медику. отдыхай. Ой, благодарю. Осторожней, братцы, тут монолит лютует. Вот здесь только что были, минут 10 назад. Да. Вы тут живы, здоровы, все нормально? Осторожно, там, по-моему, бюрер. Хорошо. Давайте быстрее, ребята. Тут монолит лютует рядышком прям. Проходите скорее. И бюрер вон. Я пошел к бандюгам, отдал им то, что попросил бармен. Ну, конечно, этот жучара, короче, енот. Бармен 10 дал за курьерские услуги. Этот 3 дал. Короче, 3 я пахану сразу занес на общак, а он мне гранатку, блядь. В общем, иду я здесь через пролесок, и на меня монолит выходит. Так. Я бегом, блядь, в меня стреляют, в плечо прям попали, блядь. Я падаю, он у меня отнимает все оружие, короче, нож, пистолет, автомат, ствол в спину, говорит, пошли. Хотел адептом, походу, сделать, а гранатку-то он не заметил, блядь. Но я тут ее, блядь, аккуратненько вытаскиваю, блядь, и ему под ноги раз. И, блядь, бежать. Где? Быстро, быстро, бегом, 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 бегом.
Там до бара мы дойдем, нормально? Доктор, помощь нужна. Подранили немножко меня. Ранили, да? Да, да. Что случилось? Монолит, знаете таких? Знаем, знаем. Встретился вот. Так. Убивать не стали. Подстрелили просто. Да, да, подстрелили. Видимо, адептом хотели сделать, но у меня граната с собой была, хорошо. Ага, это хорошо. Повезло. Ладно. Да, я сейчас к самоселам зашел, мне там дали выпить какую-то травку, вроде полегчало. Сказали, должно зажить более-менее быстро. Но все равно я к вам зашел на всякий случай, Да. чтобы уж наверняка. Ну давайте пройдем в операционную. Давайте, давайте. Фух, наркоз-то есть у вас? Есть обезбол, наркоза нет. Дорогой, Не делай. А? дорогой, 10 рублей. давай на живую, короче, шей. А! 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 Давайте, доктор. А! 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 О, смотри какая. О, суки, бля. Фу. А! Все. Фу, благодарю, доктор. О. Фу, сейчас я передохну, рассчитаемся. Фу. Как хорошо, что мы ушли оттуда. Вот, наверное, лаба. Ну, хуй его знает, ребята, блядь. Пошли. Нас тут мало, надо глядеть в оба. Просто тут к нам уже монолит наведался. Ну, Давно? минут 15. У нас группа ушла, мы вдвоем держим, поэтому есть повод быть тревожным. Ага. Так может быть. Так, если что, там мутант уже нарисовал. Инот, ты же вроде собираешь это, да, я слышал? Грибы? Да. Блядь, тихо, тихо, давай быстрее, быстрее. Почему у тебя в контейнере? Но
Ты откуда его вытащил? Из выверта? Из выверта, да, попал. Блять, там, короче, выверт попал, сегодня молотком ноги перехуй. У тебя что-то личное с этой зоной. Он до этого сам в кисель же попал. У него пальцы на ногах сросшиеся, Про блядь. кисель ты, я тебе говорю, путаешь, чувак. Прикинь, да, Про как кисель ебанули тут не надо, молотом по про голове. кисель не надо. Что ж, забыл все. Да? Зато теперь пальцы на ногах все как один. Так не смешно уже. Ну ты выдал, бля. Воронка. Братву намертво. Меня вот так. Вот здесь. Что, плохо, что ли? Да он ногу подергал воронкой. Ебать. Сейчас починят, все нормально. Как вас так закрутило-то? Мы же Да, проходили то место. видишь как? Ну, видимо, может, она двигается. Крутанула. Дойдешь? Дойду, сейчас на бар двинем. Сколько попросили-то бабла? Пока нисколько. Тепленький? Да, это нигде. Не. Благодарю, доктор. Вообще монстра сама как-нибудь. Что с нас? Причитается что-то, нет? Очень активно в последнее время. Смотри, монстра здесь. вы мне Чувствую. все-таки услугу оказали, Мгм. поэтому пока нет. На баре будете? Ну, скажите, чтобы поставку организовали. Мгм. Медиком или барменом? Нет, нет, вы скажете бармену, а от маэстро скажете. Ага, Чтобы там водичку, может попить что. хорошо. Бар в какую сторону? Вон туда, да? Да, или левее. Прямой. А, туда и левее, все, ты был прав. Наука? Наука? Вон, пожалуйста. Вот здесь зеленый забор. Заходите, не промахнитесь. Воронка там. Не, мы туда не пойдем. Пойдем вот здесь. Лучшим тропам пойдем. Доктор, спасай. Что случилось? Гипс. Ух, ни хрена себе. Надо снять. Вроде более-менее. Снять сам не могу. Пятерку мы тебя подлечим. Но это не вопрос. А, гипс-то. Ассистент, давайте, несите быстрее. Придержите немного. Сейчас мы его. Так, надо намотали. Да. Нормально? Срослось? Да. Сейчас на болото сходим, посмотрим. Ты же чисто, кстати, на правой руке носил. Официальный, то есть военный. И в-третьих, я тебе сейчас даю вот этот вот небольшой кишер. Да, я понимаю, он не серьезный, но это аванс. И если мы сейчас откроем, благодаря твоему артефакту, пузырь, то понимаешь, как бы ты получаешь бесплатное лечение как и до конца сезона, со скидками, ну и повышенный тариф на... А ты уверен, что этим артефактом откроется пузырь? Абсолютно уверен, мне нужен любой артефакт. Полторашка, несите контейнер. Несите контейнер. Вот это вот, так сказать, сейчас вот изметается, и, естественно, ну, бумагу я могу, конечно, тебя выписать. Но, Да не надо ничего выписывать, все нормально. но всё сосед, понятно. теперь сосед у нас в почете. А у нас, да, о, клинкера. Короче, там вытряси. Ну, давай, ты, может быть, я уже допизделся, может, мы, блядь, сделаем что-то, нахуй, ладно? Сейчас. Я что-то почему-то деньги еще вижу, они не исчезли. Какие деньги? Вот и я про то же. Ох, так. Ага. Все, я понял. То есть какие-то сосед? вопросы? Да. Всегда, во-первых, повышенный тариф. Во-вторых, бесплатное лечение до конца сезона. Можно и друзьям по групповой скидке. Вот. А где, куда, если что, подходить? На чистое небо. На чистое но небо. надо открыть пузырь. Ага, я понял. Поэтому благодаря тебе ты спас родину. Ой, как классно. У вас сейчас есть что?
Слушай, ну мы сейчас на свободу идем, чемодан надо оттарить им. С вами что сказать? Пошли. Еще не было. Может, что есть? Че, мы на свободу? Можно? Короче, такая вот С нами? Да, давай. котлетка такая небольшая. Давай потом разберемся, да? Без проблем. Пацаны, а слышали про двух баб? Про двух баб со странными позывными. С какими? Блять, не помню. Какая-то, блять, чепуха, блять. Ага, да. Непонятно, хуйня. Похожие такие, да? Афоня, Афоня, блять. Да. Да, Афоня была, Афоня там точно одна есть. А кто это? Я не знаю, кто это, но они какие-то мутные тётки. Подожди, а свобода же. Свобода левее, левее. Да. Свобода же вроде... Нет, стоп, свобода выше бандитов. Должна быть, нет? Вон спроси вот у них. Просто как бы, ради нашей безопасности уж не обессудьте, ребят. Да, оружие на предохранитель, как бы каблы застягиваем. Вы в безопасности, если что, вы забегаете туда, мы мочим всех, кто за вами бежит. И все. Мне нравится эта тема. По-моему, охуенно. То есть каждый раз, когда кто-то за нами бежит, мы бежим к вам. Да, конечно. Отлично. Ну, ребят, это, если вы к нам какое-то говно все время будете подтягивать, раз-два еще ладно, блин. Сосед, ты придумал технологию, блядь. Пацаны, а бар у вас где? А бар там. А, Сейчас у нас по одному меры безопасности, ребят. бар тоже по одному? А? Бар тоже по одному? По делу или просто? Да так. Хоть по делу, хоть отдохнуть. Мы изымаем только оружие и все возвращаем ради вместе с бога. патронами. Мы ни в коем случае. Удачи, парни, хороший. Вот спроси человека, отняли что-нибудь, изъяли? Гранат. Есть такое дело. Смотри, он у него взведенный. Взведенный. Теперь все. Вроде свобода, а устроились не хуже военных. Ходи, не завернись. Пусть сосед, да. Я когда Монки увидел, нахуй, меня что-то поплотело, блядь. А, кстати, точно, госпожа. Всем здрасте. Я воль. Нам скоро пора сниматься и идти дальше. Вот. Надо? С большой земли. Ух ты, а что это? ПР. Ух ты, дай понюхаю. Есть куда положить? Где найдется? Ну, на тарелку макарон меняю. Ну, нет, там начнешь, что все найти. На две. Бери так. На две. Бери так. Бери так? Не, я не хочу быть неблагодарным. Кто из ваших братьев кушать хочет? Сделай скидку просто ребятам. Да нет, я их так покормлю, за такой подход. Ну все тогда. Что ты хотел? Одну баночку пива. Если есть. Да есть, конечно. Кушать будете? Я перекусил. Сашка с колой. Я перекусил бы. Пиво и тарелочку Тарелку еды. макарон и одно пиво. Хорошо. Замазывай. Все. Пробуй, потом расскажешь. Теперь к ним можно ходить. Если что, говорить, мы типа с соседом вместе. Они будут лечить со скидками и всякие подгоны давать. Добро. 10. Сосед, твое все. Ну, вернее, наше. Но оставь себе. Тебя зона обходит стороной, слава богу. Пусть деньги будут при тебе. Реально. Ну, смотрите. Нормально. Серьезно. Возьмите хотя бы по пятерке, мало ли что, подлечиться. Ну, давай. Давай что по десятке, похуй. Давай по десятке. Вот так сейчас сделаю. И подлечиться, и покушать на все денег хватит в натуре.
Да, только-только у меня деньги стали заканчиваться, сразу этот чистонебовец подрулил сам. Слушай, хорошо у тебя есть подгон с большой земли. Это нормальная тема. Я ж тебя и спрашиваю. Все были новички? Как казалось, да, блядь. Да. Что, вы искали медведя? Да я думаю, его полжёна искала. Ты не искал? Нет. Да попробуй, это интересно. Знаю, где он. Че замолк? Охуеть. Ну, продолжай. Ты знаешь, что, пожалуйста, гнисули не дашь. Я его не сдам. Не хочу. А за 5 рублей? Продолжай. За примерно 45% содержимого бутылки. Я вам скажу по чесноку. Бродяги бродяг не сдают. Если нет, на то причина. Понимаешь? Нет, так не надо. Он скажет мне, бля, соседа знаешь, бля? Я скажу, а что такое? Надо перов хотим его посадить. Я подумаю. А сосед хороший человек. Есть мне за что ему в рожу плюнуть? Вот. Если ему не за что рожу плюнуть, нахуя я его буду сдавать? И вот и медведя я знаю. Так вот. Мне есть за что в рожу плюнуть медведя? Нет. Так нахуя я его буду сдавать? Мы что? Гопники, бандосы, бля? Бандюганы? Беспредельщики? Найм? Нет. Если их тоже Нахуй. не сглажу мужиков. Никогда. Поэтому я и говорил, что вот эта вот бумажка, это не наша тема. Пусть она будет. А если зажигалка? Скрыситься ты успеешь еще 10 раз, поверь. Не спеши. Вот, кстати, не поверишь, ни разу не скрысился нахуй. Вот и не пытайся, блядь. Работать можешь со всеми. Кроме этих пидоров монохромных. Но своих не крыш. Твоя зажигалка Свои. Твоя же, да? Да, это Крысы хуёво заканчивают, блядь. Ну что ты делаешь, блядь? Воин-разрушитель, блядь. Эффект нашел. Пироман, нахуй. Пивопей, блядь. Пивопей, блядь. Пироман ты, нахуй. Серьезно, братский. Он просто забыл, решил вспомнить, как он в жарку ходил. Былые денечки, да? Там одно здание есть, сука, оно меня, блядь, пугает немножко. Пугает. Поэтому ты в него хочешь зайти? Ага. Логика, да? Охуительная. Где, блядь, они? Здесь их нет, нахуй. Там их нет. Где они, блядь? Там их тоже нет, нахуй. Значит, они там, блядь. Да. Логично. Да, они там. Я там-то их и встретил. Ты их видел реально сегодня? Ты, блядь, меня же подбили, это подранили. Я ж, ты что, забыл? Тогда, когда вы с водой пришли к Самоселам, я же был подбитый там, я с ними схлестнулся. Подранили, блядь, забрали ствол, нож, все забрали, а гранату не заметили. Военный особист, пидорас, блядь. Я, говорит, тебя расстреляю. Я говорю, ты хоть налей перед смертью, нахуй. Он наливает. Он взял и наливает. Он наливает, нахуй. Конечно. Я говорю, о, блядь, маза попёрла, блядь. Ебашу, блядь, стакан, нахуй. А он мне говорит, закусывай. Я тут, блядь, у меня как нахуй щелкнуло в голове, блядь. Фильм вспомнил, блядь. Судьба человека, что-то такое, нахуй. Там про русского солдата в плену фашистов. Я говорю, я после первого нихуя не закусываю. Он говорит, охуенно. И хуярит второй, блядь. Я говорю, ну, блядь, в говно не страшно умирать, блядь. Правда? Вот, блядь, я второй, нахуй. Закусываю, нахуй. Я говорю, я и после второй не закусываю, нахуй. Он третий хуярит, блядь. Я говорю, ты падла, блядь, не жалко ведь. А я уже хороший, блядь. Мне уже хватит, нахуй. Нож остался, блядь, даже граната была, сука, нахуй. Но, блядь, далеко. Пидор. Я хуярю третий, блядь. Откусу от бутербродика кусочек микро, блядь. Я говорю, все, нахуй. Я готов, блядь. Расстреливай, нахуй. А я уже вообще, блядь, в нулину. Он, блядь, так затягивается. Мы тебя не расстреляем. Я говорю, сука, блядь. А я в говно, блядь. И давай меня, падла, допрашивать. Ну не пидор, нет? Вот кого, блядь, берут в особисты, блядь? Короче, блядь,
Отпустили они меня в итоге, нахуй. Я 3 часа, блядь, под елку у них рядом с базой, нахуй, спал, блядь. Ну куда, блядь, на первой аномалии, ебать? Хуй учуешь. Козлы, блядь. Ёбаный. Не люди, блядь. Похмелиться надо. Я не стал, блядь, повторно приходить, слушай, блядь. Просить, да? Я пришел, причем, блядь, пришел, сука, разобраться там в ситуации, блядь, в которой сам оказался. Нахуй. У них там командир, блядь, в той же ситуации. Командир приходит, говорит, нет, блядь, все устраивает, нахуй. Я такой, заебись, я пришел, блядь. Особисты, блядь. Романтик. Че, подергало вас? Охуительно. Они Короче, 19:30, да? Можете идти погулять немножко. Можете, да, сходить. Там немного осталось. Там штук 6 осталось. Заебись. Ну, троих вы сняли, да? Минус, блядь, 2 бойца, сука, блядь. Ни одна, блядь, не помогла, блядь. Даже эти, блядь, как их, блядь, 2 гуся, нахрен, блядь. Два гуся. Мыкались в пузырь, блядь. Они, небось, нахуй работают вместе. Да там вообще картина, блядь. Идем, блядь, вроде сопровождаем. Да идет дол, блядь. Идет чистое небо, блядь. Хуяк, блядь, что-то какая-то хуйня у них в руках зателепалась, блядь. У кого? Чисто нет. Ну, ЧП, блядь, да. И Компас. Блюм, блядь, нахуй. охуеть. И все, блядь. А мы остались. А сбоку, блядь, далматинцы, блядь, засада, блядь. И мы остались одни отстреливаться, блядь. А эти что? А эти исчезли, блядь, в неизвестном направлении, блядь, на пузыре. И все, блядь, им похуй. Картина маслом, блядь. Мы Да. вас опрокинули, блядь. Да, есть у меня такое подозрение, блядь, что кто-то получит пизды, как только вывалится из этого пузыря. А вы вылезли? А если вывалится? Они вывалятся, то завалится обратно. У меня, блядь, минус 2 бойца, блядь, нахуй, блядь, 3 раненых, блядь. Ну, вообще некрасиво, блядь. А ты говорил, я невезучий, видишь, не царапинки. Да ты это придурок тебе, да, везет, блядь. А у вас какие веселые, блядь, приключения в этом охуенном секторе? В это охуенное время. Ну я тоже видел этих пятнистых. Так, а дальше что с ними сделал? Целоваться? Слушай, ну он подранил меня, но пришлось гранатку потратить, чё. Я понял. Монолит пидорасы? Блять, а кто же еще? И есть сталкера, которые с ними работают. Значит, надо убить сталкеров, которые с ними работают. Ну или нанять сталкеров, которые с ними Что там работают. орет? Если они прогнулись под Мы трех, решили не нарушать их, смотрите. Хуя тебе эти качели. Пусть лечат. ты уверен, что они сталкера теперь еще? Ну вот да, блядь. Ну вот да, блядь. Значит, если мы заходим на базу, валим. Я видел их нахуй группу. Мимо себя пропустил. Человек 6 или 7. Столько людей веру приняли. Среди них был как минимум один сталкерок. Все, блядь, хуй знает в чем, кто в чем, блядь. Вооружены так же нахуй. Вопрос, что ими двигает, блядь. Че ими двигает? Ёбнусь. Это не исключительно, блядь. Я к тому-то, что, блядь, ну, ты же понимаешь, что сталкер, блядь, какой бы он хуёвый не был, он всегда ищет выгоду, блядь. Ищет. И какого хера, блядь, нахуй? Я думаю, что у них нахуя что на базе есть. И что думаешь, тот сталкер, который, блядь, пошел и решил поверить, блядь, нахуй, в боженьку вот него, Я не знаю. Но его вроде не под стволами вели. сам шел. Сам шел. В группе. Сам шел. Там позывного нет. Блять. Хуёво было видно, я сам прятался, блядь. Ну, тоже. Я его как бы срулил нахуй, видел, блядь, что сталкер. Отнюдь. Отнюдь.